Воу-воу-воу! Раз уж вы включили это видео, вам нужно послушать следующую информацию. Друзья, мы давненько не снимали обзоров, мы долго думали, чем разнообразить наш Forest Combat. И решили, с сегодняшнего дня проигравший в битве будет подвержен наказанию. Даже не думай делать глупостей. Мы будем дарить приятные ништяки вам, нашим подписчикам. Также у нас появился новый критерий оценки, это слово знатока. Поэтому мой выбор за... Одним словом, друзья, как только это видео наберет 300 лайков, мы будем снимать следующее. Поехали! Сегодня в наших руках два американских красавца, что немаловажно, модельки 2016 года. Да, возможно, вы сейчас начнете говорить о том, что уже 17-й, на АТА все представили и тому подобное. Друзья, мы в России, давайте смотреть правде в глаза, какие 17-е луки. 16-й и то в тренде, это Marshall. Найдите мне другого человека, у кого он будет еще в руках здесь. Одним словом, сегодня грубая сила от PSE. Против Мишки по имени Маршал. Навряд ли это его звание, дабы это не самый старший лук линейки. Критерии начисления баллов сегодня следующие. Это скорость, точность, дизайн, цена, комплектация, комфорт, вес и слово знатока. Ну и, как обещали, проигравший будет подвержен наказанию, и сегодня это расстрел. Короче, Кирыч, выбирай. Сегодня выбираем так, он не знает, где какой лук. Я так попробую понять, где какой лук. Открывай, друг мой! Я, если честно, пострелял бы из БР. Знаешь почему? Да что, черненький. Дураку хоть чуть-чуть до черненького. Все потому, что я черный. Но мне достается. Фак! Короче, друзья, пишите в комментариях варианты следующего наказания. Самый лучший комментарий получит ништячок от нас, а именно арбалет МК-80 с пистолетом. Коротко о цифрах. База Мишки слегка меньше, но судя по заявленным показателям скорости, этого мало, чтобы быть таким быстрым, как Брют. Растяжка установлена на 29 дюймов. Расстояние от оси до оси и вес у PSE чуточку больше. Это, пожалуй, все отличия в цифрах. Тем самым можно отметить, что два этих лука практически идут нога в ногу. Короче, классика жанра. PSE, Кирюха, в общем, практически все уже предрешено, можно считать, и мне можно собирать манатки и валить. Но я свято верю, что он косой, что маловероятно, но мы будем с вами держать пальцы. 480 гран стрела, и скорость, которую нам покажет Brute Force с этой стрелой, такая, так себе скорость, это 75 метров в секунду. Я думаю, что у меня есть все шансы, друзья, потому что Кирыч, откровенно говоря, немножко подустал, я его гоняю. Есть такое. Максим пошел на жульничество, он докатился до жульничества просто. Главное, что, друзья, результат. Сейчас немножко подустанет, побегает и щита повытаскивает стрелы, и ничего. На меткости отразится. Второй выстрел 400 гран, 81 метр в секунду и 156 очков уже у Кирилла. Без пулера из замерзшего щита, кстати, забыл добавить. Вытаскивает стрелы? Да, это там вообще жесть. Полная. И самая легкая стрела 320 гран, 156 метров в секунду уже. И третий выстрел приносит ему 91 очко в копилочку. И это, друзья, получается... Это заявочка на победу, даже несмотря на то, что я закосил там вообще жестко. 247 очков. Я надеюсь, я посчитал правильно. Свято верю, что я посчитал правильно. Пойдем смотреть, куда он попал, и считать его очки. Ребята, короче, у нас ситуация такая. Код 3 девятки, нападение на полицейского. Короче, сейчас все копы из округи стягиваются сюда, потому что это 3 девятки. Хотя, если быть откровенным, то тут девятка такая, знаете. Так что, ну, вот куча примерно такая. Но стрелы разные, разного веса. Вот этой стрелой я вообще вниз стрелял, потому что она стабильно всегда выше уходит. Вот, но тем не менее мы имеем 27. Короче, 27 очков, я пошел уделывать Макса его. спасут только 9-9-10. Спасет меня вот там. Ну что, Маршал, я надеюсь, сам Eminem должен мне помочь сейчас это сделать. 480 гран,
как у Кирыча первая. У Макса сейчас лук весь в снегу, он не показал. Будет прикольно, как снег с него слетит. Но он что-то не очень слетел. Но тем не менее, у Максима 72 метра в секунду. 72 метра в секунду, что-то А у мне... меня в руках калькулятор. Что-то, блин, начало плохое, как я ждал. Ну, там, наверное, я десятки бомблю, просто одна в другую. Там, да, там четкая, чистая десяточка. 72 метра в секунду первые. Отличная десяточка. Это стрела на 400 грамм. Скорость должна быть выше. И скорость выше 77. 149. 9. Я, видишь, я быстрее считаю. Да. Математика. Молодец. Лайфхак какой-то применил. Видишь, ты меня гоняешь по горам, как бы по снегу. А у меня вот Ну калькулятор. что, третий выстрел 320 грамм. Самая легкая Самая стрела. легкая стрела. Ну, вообще, видите, как быстро я стреляю, в отличие от него. Он пока встанет, прицелится. А у меня там 10-10-10 с такой скоростью. И... Третий выстрел 85. Неплохо. Итого мы имеем 2, 3, 4. 234. 234. Короче, по скорости, к сожалению, балл уходит ему. А очки, пойдемте, там десятки. Сейчас сфальсифицируем, там положим все в одно место. Пойдем. Как и обещал. Вот как мы видим, 3 чистейших десяточки от Максима Николаевича. Короче, друзья, даже 50 Cent не решил мне не помогать сегодня. 24 очка. Это крах. Но я свято верю, что мы сейчас засрем PSE в рейтинге. Я вообще, пожалуйста, очень холодно, я не хочу быть обстрелянным. Друзья, пока не забыл, вас уже 10 тысяч на нашем канале, за что вам огромнейшее спасибо. В связи с этим мы готовим спецвыпуск, который скоро опубликуем, вот только-только потеплеет в Питере. А еще, друзья, у нас было 5% для вас, дорогих наших, но мы решили 5 это вообще как-то детский сад, ей-богу. 10% для наших любимых подписчиков в описании к этому видео. По ссылочке переходим, заходим в гости в магазин, увидимся. Как всегда, понятие дизайна субъективное, но, Кирыч, ты извиняй как хочешь, мне надо реабилитироваться, поэтому, ну, 100 % дизайн круче моего лука. Я с тобой солидарен, Красава. абсолютно. Быстро согласен. Я искренне, на самом деле, считаю, что БР, ну, как бы... Интереснее. Интереснее выглядит. Да, Однозначно. PSE-шки, они действительно, они какие-то такие очень одинаковые все. Все одинаковые. Хотя БР, в принципе, тоже как бы редко выделяются каким-то ярким дизайном, но, тем не менее, если эти два сравнивать лука, то я за БР. Опять же, дурачку хоть чуть-чуть до черненького. Не будем ориентироваться на Российскую Федерацию. В Соединенных Штатах Америки БР стоит дешевле, так что тут балл тоже уходит к нему. Мне не жалко. Здесь мне придется, к сожалению, дать очко Кириллу, как бы это ни было для меня болезненно. Но комфортнее, конечно, все-таки PSE. Вот прям, ну, чуть-чуть комфортнее. Ну, не чуть-чуть комфортнее. Он тянется равномерно, стенка жестче, он тянется без каких-то горбов, которые присутствуют, собственно, на БРе. Вот эта вот ступенька, перепад резкий, бам, в яму провалился. Короче, забирай очко себе, но это неубиваемая лошадка. С весом все просто, будем мерить. Я и так знаю уже, но померим для вас. Мне интересно, потому что я не знаю. Хрена себе. 2300, 2,3 килограмма. Это мой и Максим Николаевич. Ваш выход. Запомнили? Хотя, 2300. хотя мне сдается, что и здесь PSE как бы выиграет. Тебе может сдаваться что угодно, но, друзья, 2,280, мне кажется, решают все, поэтому очко идет вот в этот угол. Что, пробегаемся по комплектации. На наш взгляд, короче, достаточно спорный вопрос, но мы уже решили. Одним словом, стабы одинаковые? Одинаковые. Ну, однотипные, так скажем. Вязки, в принципе, тоже как бы обе фирменные, Ну, приятные. покруче чуть-чуть, Но она но это поприятнее вот этого вот неопренового. Вискер. Вискер. Кивер? Видели бы вы его кивер? Там отстой. Кивер, да, отстой. У Николаевича кивер покруче. И, наконец, остается прицел, друзья. Да. И за счет вот этого вот прицела с 0,19 пином, 4-пинового, собственно, выигрывает БР, потому что у меня дурацкий 0,29 пин и, ну, примитивнейший абсолютно прицел. Для мнения эксперта нам нужно соединиться с Ростовом. Всем привет с берегов Дона, друзья! С вами Троицкий, и Макс из Forest & Home задал мне совсем сложную, скажем так, задачу и непростую. Определить, какой лук предпочтительнее. Bear Archery Marshall, либо Brute Force. Что сказать, я имел дело со многими медведями и со многими PSE-шками. При этом от бюджетных моделей до топовых. Тяну практически все, но данные луки в моих руках не бывали.
Поэтому я обратился к форумам и к информации, которая есть в интернете. Brute Force — это крайняя модель брутов у линейки PSE. Отличается 7-дюймовой базой, достаточно дружелюбной, скромным размахом по осям, это гибридной системой, в отличие от Marshall, который солокам. То есть у него один силовой блок и второй просто колесико, круглый блок. Медведь же проще в настройках, он благодаря своей схеме солокама имеет больший диапазон растяжек. При всем при этом, да, хотя Marshall имеет более гибкую систему настроек, он более дружелюбен для новичка, мой выбор остается за брутом. Почему? Потому что он компактнее, он по данным табличным, он быстрее, он дружелюбнее, на мой взгляд, хотя гибридная схема обычно немножко более резким сбросом отличается, это по моим ощущениям, да. Он качественнее, судя по информации с американских форумов Archery Talks, он более мягче на вытяге и более тише при выстреле, что незаменимо в поле. Для меня именно поле является ключевым, скажем так, аспектом при выборе луков, поэтому мой выбор за PSE Brute Force, компактный брутал от PSE-шек. Серый, блин, спасибо, реально красава, угодил. 4-4 по очкам, что теперь делать, а, елки-палки. У меня реально была вся надежда на тебя, я хотел расстрелять этого пацаненка. Я не знаю, что предпринимать, это не было запланировано в нашем ролике, но... Он младше меня. Друзья, ну выход один. Короче, мы решили по-бырому. Стреляем, кто первый выбивает 10 очков, тот выиграл, и расстреливаем проигравшего. Обычно вообще делают наоборот, что как бы стреляем. Короче, первый выстрел. снимаем в одну камеру, без всяких хронографов, поехали, вот стреляем сейчас туда, перемещаемся. Вот ты туда. Блин, это 10, Вадик! Это 10! У меня есть еще один выстрел. Нет, нет, нет. Это в натуре 10. Давай, подтверждай десяточку. Буку! Пойдем проверять десятку. Неужели это правда, а? Лишнее доказательство того, что Predator 60-75 неплохо летят 60 фунтов. Почему я придумал наказание? Ладно, работаем. Что? Спор есть спор. Вот оно, торжество справедливости. Кирилл, я... Ох ты, скотина, я же тебе все припомню, реально, а? Следующий обзор, Пишите в комментариях жесть какую-нибудь. На лысо его побрить, а? Тут нет прицела, чувак. Сколько там осталось? Последний. Как ты что повезло? Лайк, подписка, что угодно, ребят. Это экшен. Что ж, друзья, вот такой вот получился выпуск. Надеюсь, он вам понравился. Мне пришлось пожертвовать сегодня с собой. Ну, проиграл, отвечай. Как говорится, сам придумал и отвечай. Ничего страшного, пережили здесь, конечно, гематомы, синяки. Но я мужчина, я выдержу, слава богу. Относительно луков мы с Кириллом выразили свое мнение, плюс-минус. Но что можно сказать? Как по мне, так это два очень-очень схожих лука, что по цене, что по качеству. Здесь невозможно выделить какого-то фаворита. Здесь нужно будет довольствоваться исключительно своим каким-то личным субъективным мнением. Можно сказать, они занимают одну и ту же нишу в линейке у разных производителей. Да. То есть, грубо говоря, делали луки под одни и те же там плюс-минус задачи, каждый со своими какими-то оригинальными техническими решениями, материалами, обвесом, своей спецификой. То есть это вот два одинаковых лука в одной, грубо говоря, нише,
каждый со своей спецификой. Это со спецификой PSE, это со спецификой Бера. Если честно, в последнее время специфика PSE мне стала ближе, потому что... Да, что ты, правда? Да. А парня этого зеленым, помните, когда он еще за Бэры вещал, у самого Легион, а потом еще за хайты там? 2012 года. Да, смотрите, уже на сторону джедаев PSE его Я склоняют. перехожу на сторону традиционщиков, ребят. Короче, друзья, вот такой вот получился выпуск. Ставьте лайки, потому что ваш лайк, ваш просмотр – это наша мотивация. Ради вас мы делаем это шоу. Если вам понравилось, заходите в гости, не стесняйтесь, мы всегда с вами поболтаем. И расскажем вам много нового и интересного с рынка Archery Knives новостей. Потому что номер один в Петербурге, вот по вот этому вот ассортименту, а там еще ножевая комната, магазин Forest Home. Пока-пока. Увидимся.